Бійці першого батальйону оперативного призначення Спартак. Щиро хочемо подя подякувати басюкам за передачу сіткомет Пташечка. Він допоможе збити не один дрон і врятувати не одне життя. Дякую всім, хто донатить за врятовані життя. плохо. Это очень хорошо. Я тоже так считаю. Россия великая страна. Ну, конечно. А что у вас Сочи написано? Вы из Сочи, что ли? Ну, мой любимый город. Я отдыхаю. Вы в Сочи живете? Нет. нет. Нет? Ну, я тоже нет, я в Белгороде. Белгород, Курск. Да, знаете ли. 43-й год. Курская битва героические деяния предков. Все как положено. Все как положено. Ваша точка зрения, что это перемирие, там что-то, ну, пытается там Трамп... Что, что отменили, я не, мог, не услышал. Другого. Простите, я не услышал, что отменили? Трамп, Трамп, не отменил. Трамп сейчас на Люблина, чтобы было перемирие. Он дал там 26 пунктов. А, я читал, но я пункты что эти так, не видел. Ну, примерно там, да, что, ну, а Европа 24 сделала. Но ну, там ее переменили, переделали, там немножко переделали. Ну, знаете ли, у нас... Трамп, чтобы не было... Ну, вы не закончили, я вас перебил. Трамп говорит, что НАТО, Евро... Украина, конечно, вступит. 600 тысяч там сделать, Ну, вооружение немножко... Вооруженного силы меньше, все такое, все такое. Ну, так, приемлемо, да, приемлемо. И Европа говорит, что это... Ну, не его слова, а и слова Путина. На Аляске, Это я читал. Европа свои требования. Это я читал. Ну, понимаете, да. ну, как да. вы считаете, нам, нам нужно перемирие сейчас? Ну, вы откуда сам? Где вы живете? Я с, Вол... да. с Волгорады, Далековато. Ну, скажу так, здесь, в Белгороде, люди мечтают о том, чтобы война хотя бы ушла в стадию перемирия. Даже же было такое, в 2014 году. Mm -hmm. Уже такое же было. Зачем одни и те же грабли наступать? Перемирие было. И ты сейчас наступаешь, что на коне в 2014 году там 7 котлов, и в Авайске, вы помните, а в Российский котел, Сарут Могилы. Ты наступаешь, даже украинцы если бы тогда бы пошли вперед, вы просто даже многие вас так поддерживали, вас поддерживали в 2014 году. А мы взяли и остановились. Зачем? Как вы на коне? Ну, это я не, не знаю. Я считаю, такой, что, я считаю, что, что это да? была ошибка, конечно. Чеч Чеч Чечня, допустим, да, пусть, да, Херсою, да, Хихсаюк. У них тогда и армия такая вторая такая. началась. У них тогда и армия. Ну, то, то, то есть... А сейчас, допустим, да, перемен. Ты сейчас побеждаешь, опять побеждаешь. Просто там это сдаются в клиентам, ну, да, там и с той стороны погибает, с нашей стороны погибает, Но сразу, ты на коне опять побеждаешь. Им надо в любом случае прям на все идти. Да, все мы там. Это когда, допустим, ну, например. А вы считаете, что мы сейчас перемираем. побеждаем? Да и да, до да, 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 а что, не что? Ли? Ну у нас нет ни одного, у нас нет ни одного крупного э, охвата, у нас нет ни одного. А зачем? А у нас нет задачи за города. Я, я про не города не говорю, что? я говорю об охватах. Ведь победа это что? Это что? Э, создание невозможности. Э... Это вот, когда противник теряет свою инициативу, они теряют. Когда, свою противник, когда они противник не их, может их, сопротивляться, не они сопротивляются не в полном. Может а где где собираются? Если со всех они оголяют другие участки, участки оголяют и все такое. И есть слово такое даже и что, и Они участки уголяют, оголяют, а что просто мы ты, делаем? Ты просто перемал их. Можно еще там два года продержаться? Мы можем. Они не могут поддержаться. это, это возможно. Год, два, три, пять. А это во да, это возможно. У нас возможно. просто потому, что больше. Вы задаете но, вопросы, а ответы не слушаете. Ну какой смысл в этой беседе? Ну, давай, давай, давай. Я считаю, что э, действительно у нас э, мобилизационный ресурс выше значительно, и мы можем действительно терять больше, чем они, и это объективная реальность. Но э, ради чего? Чтобы что? Ради. ради чего? Вообще просто вся эта, вся эта программа, то, что, ну, то, что мы зашли. Ну сколько ради мы чего? готовы еще людей давай потерять, это? чтобы взять какой-нибудь небольшой их городок, руины его? сколько мы еще готовы отдать Смотри, парней? Ну, слушай, может, ладно, я не военный аналитик, не там нету какой-то спец. если допустим, ты заявляешь, земле, что мы побеждаем, по назови мне, назови мне цифры. в этой земле Донецка, Луганска, допустим, 50 триллионов триллионов денег в этой системе, понимаешь? 50 там чего? должны 50 триллионов долларов. Так и сколько мы готовы и сколько 50, 50, 40, мы готовы положить русских и сколько мы готовы положить русских людей за 50 триллионов долларов? Так я спрашиваю, сколько мы готовы положить русских людей за 50 триллионов долларов? Это что же, если, цена русского если, человека? Сколько, как ты считаешь, просто? Как ты считаешь, сколько вы людей положили? Просто, ну, просто мы и ты не скажешь, что немцы. Примерно, хоть примерно. Я знаю, положили. я знаю более-менее точно. У меня служба моя подразумевает. Ну, примерно, примерно. Я не примерно, буду называть шок, цифры. Примерно, шок, примерно. я не буду. Пускай делать. миллион. Я не миллион буду называть положили. цифры. Я, я, я просто миллион. Просто. Да, это то судьба, это нельзя, мне радость, хочу. Миллион, но мы прибыли 8 миллионов населения. Понимаешь? 8 миллионов. Это Эстония, Прибалтика, Эстония, Литва, ну, просто ну, такая полойка площади. Почему тут 8 миллионов? Я не понимаю. Что ты говоришь? 6 тысяч. И население пришло к нам, не миллионы положили. Да, те люди, которым кто-то сомневается. Мы приобрели 6 тысяч, 6 миллионов. На Донбассе, на Донбассе, дорогой мой земляк, на Донбассе, до, 000 000. до начала э, всех боевых действий, до 2014 -го года, в Донецкой и Луганской области, соседей наших, Жило всего 7 миллионов человек. Плюс еще 2,5 миллиона в Крыму. А ты говоришь, мы 6 миллионов принесли. Да откуда? Я просто, я просто образ Очень плохие у тебя Потери, Потери, потери. Очень плохие а, нет, у тебя. Потери образы. И нет, а, что, ты а ты знаешь, котери, сколько, а ты котери, знаешь, сколько и там ждунов? Людей, и земли. А ты знаешь, сколько там ждунов, которые мечтают, чтобы вернуться э, в думаю, они в России были ждуновые. Ну так вот, а, ты они говоришь, мы России, приобрели. Да. Кого ж мы приобрели? Ждунов на э, сопредельных территориях? Нет, нет. Вот ну, ты просто. посмотри, Донецкий Донецк Луганск, как-то тоже Крым. Люди рады. И люди понимают, мы что в Крым, привез... Мы в Крым, при... мы в в Крым привезли миллион человек своих. Мы в Донецк привозим своих, Патрия. замещая местное население, которое оттуда эвакуируется, в том числе и на Украину, между прочим. Мы замещаем а это население. Начинать войну, войну с Россией. Им надо было сделать экономику понять, но Европа на это никогда не пойдет. В смысле? Ты сейчас в своем уме? А кто а... с нами начинал войну? Ты вообще в своем уме? В смысле, кто начинал войну? Ну, кто Западную с нами войну, войну начинал? Войну. Западный мир. Ты говоришь, ошибка Украины а и тоже укра... западный мир. Ну как у, это? у... у... Укра... ну, Это западный мир значит, на войну. в начале войны. Его... Так Украина, Украина на нас нападок, напала, кто, да? а кто не напал? На... Украина напала, да. Вы напали, ты напал. На ну мы, да. То есть Украина так Россия не осуждает. Мы в Белгороде, слушали, мы там... мы в Белгороде перешли да, границу это... и пошли какой... на Харьков. Куда? А в каком году? В 22 -го. В каком месяце? Какое число? В феврале. 22 -го. А в 20... каком именно? В феврале. А что в феврале? 21 Февраля 21 Украина Украина напала на Россию Ростовская область. Как мы это скажем? Это Глявецкий инцидент. А, ну конечно, ну конечно, конечно, конечно. Ну ты не это знаешь. Это был инцидент. Наполе на, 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 на Россию было? Ну, знаешь, нет, Украина не было. Напала, не было. На, это на это Галявицкий инцидент в чистом виде. Не было. Это так же точно, как Финна напали. Так и мы, так и мы, это точно так же, как Финна на нас это напали фейк. в 39 м Это фейк. Нет, это, -го это ложь, это манипуляция. Но, чтобы тысячу победить, тысячу. надо знать правду, а ты от нее почему-то отнекиваешься. Не знаю, почему. Почему ты, считаешь, в... можно, нас... почему ты считаешь, что ложью можно одержать победу над таким народом, э, рядом с которым я живу всю жизнь? Честно тебе скажу. А мы с народом не воюем, не воюем. Мы, воюем с той, мы воюем с той властью, которая пришла, Так а что ж мы войну? их не снесли? Лосят потихоньку? Как это потихоньку? Люди там... Убивая да, слушай, русских? Ракеты же не. Ракеты, ракеты не просто разорвете, а то есть под поле, да. Я Убивая знаю, русских, есть, мы там, сносим потихоньку власть. Нет, там не те, которые русские которые предали. Свои. А то есть кого-то можно? Есть хорошие русские, есть плохие да, русские. Предали, да, предали, да, предали. Да, есть хорошие. А скажи которые... мне, а что ты, вот что ты не, что рядом говорит. со мной? Вот что, почему ты не рядом со мной? Ну ты, я думаю, что по-другому по немножко воевать, рассуждал. Воевать, да. воевать или Ну конечно, я, хочу, я воюю. Боюсь, да, боюсь. Ну почему бы тебе ну, знаешь, не побыть рядом песня, со мной? Песня, песня соя, песня Сой на для молодых. А, то есть ты это очень легко да? распоряжаешься ну, чужими мы, жизнями нас еще, и чужими нас миллиардами, с которых ты, ты ни хрена не получишь никогда в жизни. Молодец, ты умничка. Как-то нормально. Угу. донец луганск наш, Запорожье наш, Одесса будет наша, сто до процентов. Донецк-Луганск, Донецк, да. И пробег. А Запорожье нет. Куда уйдем? И Одесса нет. Вы сейчас это, вы выиграете, да. Ты я помню, ты с Украины. Вот я ты скажешь, город. что это с Белгорода, подожди, я не буду если тебя сейчас проверять, то, что ты с Белгорода, да? Вот как ты рассуждаешь? Никогда в России так не говорят. Yeah, Потому что, что никто в России не живет на территории, на которую прилетают. Кто? А война из Вол... Волгограда, она ощущается несколько по-другому. Человек, человек, не человек, который не хочет, человек, который не хочет защищать родину, сидит героически на диване рассуждает. Сам никогда не пойдя никуда, готовый жертвовать чужими жизнями, он, конечно, герой, победитель, прям победитель, представитель народа победителя. Рассказывают про Гляевицкий инциденты, исполненные спецслужбами, это ты, конечно, герой. Молодец. Это ты молодец. Я да. Ты Белгорода? Ты из Белгорода? Ты уже спрашивал. Ты Белгорода? Ну, спрашивал. Сбил Белгорода. Номера машины зови с Белгорода. Какие номера машины? С какой ты радости? Билдер. 31. Ты на с... дополнительные вопросы я тебе отвечать не буду. Я у тебя не на экзамене. А вот теперь ты мне скажи, когда ты придешь рядом со мной, рядом со мной, станешь плечом к плечу и вот здесь вот на передовой на линии боевого соприкосновения делом покажешь какой ты герой и как ты Харьков берешь тут до Харькова 40 километров 4 года идем ну ты вопрос да, задал мне ну так я давай давай 40 километров ну, 4 года меня. знаешь сколько послушай мы положили меня, знаешь меня. сколько мы положили состава в первой танковой армии ты знаешь что сейчас воюет шестое формирование Кантемировской дивизии и она лежит там вот на Харьковской земле благодаря таким как ты упоротым 5 миллионов к нам придет, понимаешь, тебе что-то. Это мои, слова, аналитики там западные. 5 миллионов. Когда К нам придут люди, которые нас ненавидят. Неужели ты этого не понимаешь? К нам придут люди, которые будут разрушать изнутри нашу страну. И радости тебе будет от этого ой, как мало. Ой, как мало. Или ты будешь их сдавать в ФСБ? Подожди. Там подполье есть ощущение. на ну, Украине? Нет, ни малейшего. А кто направляет ракеты наши туда? Там же надо, это да, деньги. Это примерно отправить. так же, как мы идем служить за э, невероятные контракты. Да, понимаю, это не подполье, направляет... это деньги. Это, понимаешь, люди, которым мы платим деньги. Как называются люди, которым мы на сопредельной территории платим деньги? Назови, дай определение. Слушай, слушай. Дай подполье, определение. Подполье. Подполье, И подполье, которые... подполье. Знаешь, подполье. Там как вот сейчас с разговариваться, какая-то как это какая секция, так ребята сбитые, знаешь, они пацаны, вот вы будете поближе к Андрису подходить, мы там будем прям, не то что там, с плакатом, да, знаешь, что сказали фразу, мне нравится, мы потом ханвал опомним что 2 мая, Профсоюза, понимаешь? Люди а так, что тут те, это? Которые... Я не пойму, ты сам никуда не идешь. Ты уповаешь на какое-то мифическое подполье, которое 4 года направляет ракеты куда-то. За наши же деньги. А иногда оно их направляет туда, где ничего нет. А потом э, средствами визуального контроля, разведки воздушной, мы вдруг видим, что оно прилетело куда-то тупо в поле, потому что подполье направило. А еще из-за это с нас деньги взяло. Вот ты герой какой, пацаны говорят, 2 мая, да хоть 2 мая, конечно наступаем, нет, но какой ценой, заступаем. какой побеждаем, ценой мы наступаем, не, наступаем и побеж побеждаем, это разные вещи. Я тебе напомню, 1917 год, германская армия на всех фронтах наступает, ни одного вражеского солдата на территории Германии нет. И Германия терпит поражение в Первой мировой войне. Вот мы идем сейчас ровно этим путем. Благодаря таким недалеким, дремучим экспертам, как ты, не осознающим путь, куда, куда мы проваливаемся. Вот, вот именно поэтому, потому что такие, как ты, ходят на выборы, вот именно поэтому мы так и идем. А ты не хочешь сам Показать идти. Показать в России. Вот. Ты становишься скучен. Понимаешь, у меня впечатление, что я общаюсь с бабушкой возле подъезда, которая смотрит Скобееву и которая смотрит э, Соловьева. Твой э, умственный предел рассчитан э, только на это. К сожалению. Слушай, в России ты становишься ты скучен. В России слушай. есть умные люди, в России есть честные и умные офицеры, в отличие от долбодятлов, которых я вижу перед собой. Есть люди трезво смотрящие правде в глаза, трезво Объективно оценивающая реальность. Ты не с Белгорода, ты не с Белгорода. Приедь ко мне и проверь, с Белгорода я или не с Белгорода. Приедь ко мне в военкомат. Приедь завтра. Возьми билеты на поезд и приедь. И вместе со мной причем к плечу послужи родине. А не сидишь и гавкаешь откуда-то из глубокого, глубокого тыла. Глубочайшего. Ты даже не видел Ваши близко ни одного раненого человека, ни одного раненого солдата. Ты даже не нюхал, что такое война. А сидишь, рассуждаешь о победе. Победа, победун. Где-то где а ну, а где ты все такое? Покажи. Ну, где там. ты воюешь, что ли? Покажи, где ты воюешь, покажи. Ну, автомат, допустим, рядом, покажи. Покажи автомат. Хотя в автомат поддерживай. Зачем? Ты Я, офицер... Там в Я, Коклян, офицер... Или в Я офицер Вооруженных сил Российской Федерации в звании подполковника. Зачем мне с собой носить автомат в Белгороде, чтобы стать целью для дронов противника? Ты в своем уме? Можешь мне танк еще с собой возить в кабинете? У меня кабинетная служба, а ты будешь в окопе, в отличие от меня. Путин красава? Путин красава? Конечно, а как же? Ж? Столько русских у меня. Конечно, красава больше Пу. него никто не уничтожил русских только он вот это гений пригожин красава а путин путин слабак пригожин красава пригожин красава пригожин евгений викторович красава человек понимающий человек знающий направление движения жаль погиб только знаешь, как... О, господи боже мой, ну ты настолько убок и умный, что ты мне тупо надоел. Идешь ты за, в общем, понял, да?